Привет. Здравствуйте. Откуда вы? Вижу дальнобой. Да, да, все верно. Хочу. В Америке. Да, я понял. Вижу, вижу. Соединенные Штаты. Хочу сказать, высказать благодарность американскому народу за президента Трампа от лица всей Россиюшки. Спасибо, спасибо большое. Ох, вы... Сам лично голосовал за ну, него. Ну, конечно, конечно. Теперь мы поработим Украину и Беларусь и Молдову я думаю, порабощать не надо. Так на, что там на не надо, еще как и... надо. Еще как надо. Разве существуют какие-то украинцы? Это все вымысел Ленина. Вы что, не знаете? Кстати, Америка, между прочим, тоже всего лишь 200 лет существует. Но вас океан спасает. Да? И за это Трамп и зацепился с Зеленским из-за океана. Но Трамп же не силен в географии, понимаешь, друг мой? При всей моей благодарности, все-таки я знаю, что есть Берингов пролив, а там всего 3 километра до Аляски. От нас. Вот оно. Да, да, между островов и. Вот да. оно как. Понимаешь. Поэтому да, дедушке Трампу привет большой от всей необъятной Россиюшки. А сам-то ты откуда в США переехал? Да. Я сам 01 регион. Ох ты, какой важный, а! Какой ты? Адыгея. Да я понимаю, что попал по алфавиту. А скажи, давно, да, давно да, да. уехал? В шестнадцатом году уехал. А, то есть когда уже, так сказать, крым вернулся в родные пенаты? Да, да, мои сослуживцы там и были как раз этими зелеными человечиками. Да ты что? Серьезно? Да. А где ты служил? Ну кто остался? Кто, кто остался по контракту, получается? А. Я-то срочку оторабанил и ушел. А, -а, -а. а ребята мои, кто остался по контракту, они остались. Я там. Я, я сам 84 -го года. Я понял тебя. А где служил? Ну так вот. Я во Владикавказе. В Чечне. Чечня, Владикавказ. Ну вот так. А можно род... сами Майкопские. А ты Адык, да? Нет, я русский. А ты смотри, как удачно отмылся, а. Отслужил как надо и в Соединенные Штаты. Ты посмотри, какой хитрый. Как говорится, свой долг родине сполна отдал. Ой, не скажи, братец, не скажи. Неправда это. Это же только срочная служба. Она так и называется, срочная. Ну, то есть то, что срочная. Ну, опять надо. же, все, я, я не уклонялся. Все как надо. Не, она... Призыв был осенний, пошел. Так. Не увиливал. А, ничего не делал А я тебе честно скажу, я может быть и хотел бы увильнуть Не молод же уже, видишь же А как в 22 году э, В сентябре меня позвал, так сказать Батюшка, отец, царь Так и пришлось вернуться А я 72 ну, Вот, да, но понимаю вас Разницу понимаю. чувствуешь? А? Разницу, говорю, чувствуешь? Конечно чувствую, сразу почувствовал Что разница есть Нет, ну я имею ввиду в возрасте Конечно, не, ну, конечно, видно, что ну, разница есть. А приходится, понимаешь. А ты говоришь, долг родине. Я родине 25 лет отдал. Понимаешь, как вот это вот э, при царе Батюшки, помнишь, забирали в рекруты и на 25 лет. Так и я. Да, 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 я это помню по истории, да. Так и я вот это 25 лет отрубил, уже на пенсию ушел в запас. А нет, батюшка говорит, надо, братец, надо. Говорит, нашему да, царю слово надо. Нашему царю говорит, показали фигу. Умрем все как один, мать его. Да, да. да. Скажите, а что, что там у вас там за митинги, за все вот это хренотень? А, за Украину типа? Ну, я бы сказал, даже не за Украину, а э, за помощь, которая оказывалась ну, есть кто-то, выходит, митингуют, но как бы пусть это их право, как бы Америка позволяет митинговать, пусть выходят, высказывают свое мнение, а ты -то... но, как говорится, решение уже принято. А ты-то что уехал? Я за светлым будущим. А ты считаешь, что значит в России светлого будущего тебе не видать, что ли? Ну, слушайте, была такая возможность, я рискнул, попробовал и, скажем так, не пожалел. А ты гражданин уже? Да. То есть, иными словами, ты своими налогами поддерживаешь, поддерж, поддерживаешь вражеское государство? Нет, я свои налоги плачу государству, а государство, оно уже само распределяет. Вот я и спрашиваю, значит, исходя из того, что государство оказывает помощь вражескому государству, а на нас наоборот санкции всячески накладывают то значит ты в этом участвуешь хоть и опосредованно участвуешь не любишь ты батенька Россию как тебя зовут? Это как, это как с какой стороны посмотреть Данил меня зовут Да меня Степан Андреевич Данил зовут очень приятно ну опять же прямого участия в поддержке я не принимаю и принимать не буду угу. так что это мой осознанный выбор а может быть Россию Россиюшку поддержишь все таки? Россию я поддерживаю. Каким образом? Расскажи, поведай, батьки. Как? Я не выступаю за войну, например. Я за мир. Это не, это не поддержка косин. России, Данил. Ты что, с ума сошел? А что это? Ну как это поддержка России за мир? Нам надо вернуть в лона, так сказать, русского государства Украину. Ну и все остальные бывшие советские страны, желательно из Но... Литвой, Литвы, Латвии, Эстонии ну, и так далее. Но, но, но это все, как бы, это все, как говорится, мечты. Как оно на самом деле будет, это еще, как говорится, бабка надо сказала. Данил, ты с ума сошел, ты не доверяешь нашему президенту. Ну, что ты такое говоришь? У нас бы ты уже давно в кабинете у какого-нибудь следователя, следователя, ФСБ сидел. Там мои братья сидят, так что я там уже был. А что, братья поддерживают Украину, что ли? А? Братья поддерживают Украину или, или что? Нет, они не поддерживают Украину. Они в ФСБ себе нормально работают. А, то есть это ну, у нас среди сотрудников Федеральной службы безопасности есть предатели, ты хочешь сказать? А при чем тут предатели? Ну как? Я не пойму тебя. Ты, ты либо изъясняешься так, что я ничего не понимаю. Ну то ли э, похоже на то, что предатели все-таки. Ну, смотри, какая штука. Ну, вот мы в 22-м году выдвинули ряд условий. НАТО, Соединенным Штатам, Западным государством. Помнишь, там в ноябре, в декабре, но ну, я не помню уже, когда там точно. Но... В отношении расширения НАТО, сворачивания НАТО, поддержки Украины Соединенными Штатами, союзнических обязательств союз... с Украиной. Вот. И объявили, что США это наш враг. Ну, недружественное государство. У нас такая терминология, знаешь, двоякая. Помнишь? Но опять же, э, никакие связи по э, специальным структурам не обрывались с Америкой. Ну, связи даже у нас с Гитлером не обрывались, а ты говоришь по специальным структурам, с Америкой. Ну вот. Но тем не менее. Это как бы. А все... Это. Даже войной э, не называют. специально, военная операция. А что ты думаешь, от этого у нас парней меньше гибнет, если это называется по-другому? Да, нет, конечно. Ну, если мы про войну заговорили. Нет, я не про войну как раз. Я про э, то, что, э, вот, я же говорю, то, что мы, э, когда это все начинали, обвиняли Украину, что она э, в союзничестве с, с США. А теперь мы сами в союзничестве с США. Как же быть-то? Это политика? Не. Мы одной из причин войны э, считали, что Украина союзник США, и нам это не годится, нам это угрожает. А теперь мы сами союзник США. Так что нам теперь. Ну, что нам, по-твоему, теперь делать? Вот как? Застрелиться. Зачем застрелиться? Ну, то есть Украине нельзя, а нам можно. Это же не очень честно, Данил. А, а что Украине можно, а нам нельзя? Не, наоборот, Украине нельзя, а нам можно. Быть союзником США. Но это уже наши, как говорится, верховные решают. Ну, тут, а я, не с тобой, мы. тут я с тобой согласен. И Но у меня, меня как знают больше, чем мы... Ну, у меня как у офицера российского э, когнитивный диссонанс. Я теперь не понимаю, какие цели и задачи у этой операции. У нас была задача не допустить, э, ну, близости, что ли, да, ну, секса между Украиной и Соединенными Штатами. Ну, то есть супружеских отношений, мягко говоря. А теперь мы а сами просто... в супру... А теперь мы сами с ними в супружеские отношения влазим. Это ж как? Вот, вот как мне один мудрый человек сказал, знаете, знаешь, что такое политика? Я говорю, что ты видел у комара хер? Я говорю, нет. Вот то же самое, только намного тоньше. Вот это и есть политика. Так, значит, записывай. Белгородский городской военкомат, я вижу, что человек правильный. Ну, нахрен это американское гражданство, давай ко мне. Нет, что ты? В, В, welcome home, sweet home, как говорят. Да, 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 да. Дом милый дом. Дом милый дом. Все правильно говорите, да. Но я пока здесь. Вот так вот все любят у нас родину издалека, понимаешь? Вот именно любовь к родине, она на чужбине и выявляется. А у нас есть орешник, помнишь? Ну, конечно, помню. Заметь, как такое? Прави... Не помню. Правительство России молчит. Никаких комментариев по поводу вот этого вот раздрая между укропами и американцами не дает. Ну это выдержанная политика. Вот. Как бы она боком для США не обернулась. Или ты хочешь, чтобы она для США боком обернулась. Может быть ты... Да, никто не хочет. Даня, не у, хочет, меня, чтобы боком. у меня идея. В общем, забудь все, что я тебе говорил, к чертой матери. А может быть ты там изнутри изнутри Будешь подрабатывать на нас Не, ну я-то не контрразведчик Но я тебя состыкую Да у тебя братья контрразведчики Ну не все, один могу сказать точно Так а что ты не сотрудничаешь с братом? Вот прям все вам так и рассказал А, я не тогда молодец Не мол... сотрудничаю Молод... я вообще Молодец, что сотрудничаешь Это я понимаю, наш человек Шпион, так сказать. Но я этого не говорил. Ну ты же этого и не отрицаешь. Ты знаешь? Почему я этого? Кстати, нет? Таня, ты да. знаешь, что ты сталкивался с судебной системой США? В Америке? Да. Ну, юри... да. с юридической там адвокатами работал. Да. Ты же знаешь, чем она от нашей отличается? Ну-ка, поясните, может, я не в курсе. Нет, ну может быть, ты как раз в курсе и мне пояснишь. Да, нет у меня особо такого прям уголовного. Смотри, объекта, слева, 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 бензин, бензин слева. Нет, это бетон. А, это бетон. Так сказать, залить всю в бетон. Да, песню такую слушал. Соседи написали. Ого! Не, я такое не слушал. Да, я есть в соседнем со мной городе, вражеский деятель, в том числе песни пишет разные. Вот среди прочего слышал его песню про э, залить всю московщину в бетон. Ну, не него... говорить можно все. Да понятно, уж песня. Мы на него охотимся, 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 ну пока, пока неудачно. Ну, как говорится, всему свое время. Ну не знаю, не знаю, ты же не хочешь сотрудничать. Конечно, с... Опять же, повторюсь, а... всему свое время. А ну-то, конечно, с братьями не очень сотрудничество. Братья ж тебя жалеть будут. Будут давать задачи денежней и побезопасней. Ну, правильно же, Даня? Вот пока рулю баранку по необъятной Америке. Ну, я тебе скажу честно, вот Рихард Зорге, например, в Японии тоже всего лишь журналистом был. А смотри, какие вещи проворачивал. Ну да, и жалко, что его, как говорится, разоблачили. Ну что значит разоблачили? Разоблачили, что он работает на совета? Ну да. Ну что ж, даже дело такое. Ну да, дело такое. Даже этих э, семью как его, он без руков, а она Вавилова, кажется. Это ты про кого? Знаете. Не, не знаю. Но которых именно? выявили, это были нелегалы. Они в Америке работали до 2001 года. А, так это из новых. Я, я думал, ты про Вторую мировую. А, не, это я из новых. Тогда из по... свежих, тогда, кажется. Тогда так. Понял. Да не переживай, мы тебя все равно эвакуируем. Там не бросим в тюрьме. А тут и смотри, насмотрелся печального опыта. А сколько неразоблаченных у нас там. Вот ты, например. Правда, ты пока еще и не работаешь на нас да, говорится, к... чем черт не шутит. Черт он не шутит. Черт не шутит, это точно я тебе скажу. А живешь ты где в Штатах, да. Даня? В Нью-Йорке. Ох ты, господи, город желтого дьявола, так сказать. Да, в самом логове, как говорится, демократов. Ну да, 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 голосовал за республиканцев, да? Конечно, я за республиканцев. Как ты считаешь, вот сегодняшняя политика внутренняя команда Трампа, она соответствует идеологии республиканской партии или не особо? Ну, я считаю, что да. Тем более, о, Трамп выиграл во всех сомневающихся штатах. Угу. Это о чем-то говорит. Говорит в разочаровании в демократах. Вот. Гендерное равенство и всякое такое. Там мигранты. А ты против гендерного при... равенства? Конечно, против. Есть два пола мужчина и женщина. Я с этим не все. спорю. Они что, не равны? Ну, гендерная равенство я подразумевал то, что много гендеров. А, нет, это, это другое. Это гендерное разнообразие. Гендерное равенство это вот равенство между мужчиной и женщиной. Ну что это? Ну, опять же, как же можно ты, так Как же ты у да? нас работать будешь, если ты ну, мысли а, свои а, плохо а, выражаешь? опять же, опять же, гендерное равенство, это так название, но все равно есть различия, есть мужское, есть женское. О каком равенстве мы можем говорить? Мы можем говорить о равенстве. Мужские, есть мужские обязанности, есть женские обязанности. Мы, мы говорим о равенстве, о правах и обязанностях ну, и обязанностях. Ну, грубо говоря, о политических. Мы же не говорим, что женщина должна таскать бетонные плиты, правильно? Нет, в плане политики, да. Ну, а в плане Правные. выборного права, так сказать, выбора мужа. Вот он имеет право на выбрать какого-нибудь другого мужа вместо тебя. Нет, она не в праве. Это... Выбрала меня и все. Это что это? Это что я? Ну, посмотри на меня, я же не хуже тебя, как минимум. Ну нет, конечно, но если она выбрала, все, назад пути нет. Это прямо рабство какое-то. Нет, это семья называется. Семья. Вот помнишь, в царские, так сказать, времена в России, матушке, когда развестись, развестись было невозможно практически, это же не только женщина. Ой, это... Это же не только женщинам было невозможно развестись. Через развести. эти все советы, педсоветы. Какие педсоветы? Через церковь. И это же не только женщины не могли развестись. Мужики тоже. А, еще раньше. Мужики тоже не могли развестись. Просто так. А вдруг ты женился? Ну, не знаю, а... это бы. А, это... а она оказалась какой-нибудь бандеровкой. Ну, это вы прям так сказали. Ну, вдруг. А вдруг? Критически. Ну, я из Белгорода. У меня тут таких много. думаешь, вся Россия сидит и ждет. Пока война победой закончится. Нет, приграничные территории хотят просто, чтобы все просто прекратилось как угодно. Ну, потому что они очень тесно сосуществовали. Как бы приграничие всегда было такое шаткое. Все государства, и, как говорится, и расшатывали через приграничие. Так и нам еще и прилетает. Понимаешь, в чем дело? Да, по Белгороду, да, я слышал такое. Ну, разве, только, Было такое. разве только по Белгороду... Было такое? Прикольно. А это происходит есть. ежедневно, постоянно. Это не останавливается. Ну, здесь, здесь, здесь об этом особо так и не освещают. Да, понятно. Это -то ж, эти... Мы же белые пушистые с новой командой Трампа. Хотя на самом не, деле я, меня, я считаю, что... У меня друзья в Белгороде есть, друзья, рассказывают то, что прилетает. Я, да. я считаю, что новая политика команды Трампа, она к миру не приведет ни хрена. Она эту войну еще больше расширит базис этой войны и вовлечет в нее новые силы и новые стороны. Я, честно говоря, не, не разделяю твоих восторгов. А, я. Мой восторг не про внешнюю политику, а про внутреннюю политику. Ну, меня ваша внутренняя политика мало волнует, как ты понимаешь. Я согласен, а я говорю да. о твоей родине и своей родине. Сейчас. Да. Может быть, но опять же, говорит, история все расставит на свои места. Так как при чем тут история? Сейчас дальше... это делают живые люди. Какая история? Кровь мешками проливается, ты говоришь, история. Это я тоже знаю, да. Но опять же, сейчас пока еще ничего не усугубилось, посмотрим, как оно дальше будет. Я просто не вижу, как это может привести к остановке войны. Вот вообще не вижу. Потому что мы, наверное, меньше знаем, чем наши высокопоставленные политики, они больше знают. Ну, братец, я, я, я же тоже не водитель, и не, не как твои братья дальнобойщик, но все же. Ой, фу, дальнобойщик. Ну да, крик, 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 критическом. ФСБшник, я, я хотел сказать не дальнобойщик, а ФСБшник. Может быть, конечно, я знаю а -а -а. меньше, чем они, но тоже же не дворником работаю. Не, ну это понятно, да. Я, я вообще, если по сути воспитан так, мир во всем мире. Это, конечно, звучит как-то по-детски, но, как говорится, я вообще не за войну ни разу. Значит, не поддерживаешь политику Владимира Владимировича, да? Почему не поддерживаю? Ну, потому а, что он как бы что не было войны. Зачем воевать, когда можно договориться, правильно? Ну почему-то он решил, что будет не договариваться, а воевать. Это же он решил. Я-то пришел по его команде, потому что он решил, что надо воевать. Так нифига себе, это в таком возрасте уже призывают? Я офицер, батенька, меня просто вернули. Или ты не помнишь начала нашего разговора? Орешник прилетел, судя по всему. Ау, ау. Алло. о Я думал, ты замерз. Алло, что-то, что-то пропали вы. Не, не, я здесь. У меня стабильный. Эн, у меня Старлинк, у меня стабильная связь. Старлинк, ну хорошо вы сказали. Ну серьезно, у меня Старлинк обеспечивает связь. А вот ты замерзаешь. Ну давай, возвращайся. Ми ще не закончили. Тимченко, Ігор Анатольевич, дякую. Не відмірсь. Ось, бачите, друзі, ось вам у Сполучені Штати. Руське, воно завжди всюди руське. Пане Ігоря Анатолійовичу, дякую вам. Василь Пштирь Вітання моє вам, Євген Андрійченко Привіт-привіт вам. Підтримуємо військо, тому що там таких близько мільйона. карась 43. Добрий вечір. А що у вас нова той самий новий е, обліковий запас? Північні Салтівки, вітання, Карас 43.